Чекаю зараз на нашого чергового героя, людину, яка має відмінні досягнення, чудові результати. а Найголовніше просто блискучі перспективи в майбутньому. Це все про надію української важкої атлетики Дмитра Чумака. Починаємо сьогодні. У майстер-класі Дмитро Чумак, лідер української збірної з важкої атлетики. Срібний призер чемпіонату світу 2018. Бронзовий призер чемпіонату світу 2015 у багатоборстві. Учасник олімпійських ігор в ріо де Жанейро. Дмитро, я вітаю. Дуже радий і величезне спасибі, що вас знайшов час. Мені дуже приємно. Можна натикнути? Так, да, звісно. Я перше, що хочу запитати, після повернення з чемпіонату, чемпіонату світу, який відбувся в Туркменістані, де ти здобув срібну медаль, ти сказав одній журналістці, що вже наступного дня в тебе тренування. А, взагалі, звісно, ми віддихаємо після соревновань, більших стартів теж відпочиваємо, але просто вопрос, яка тренування? Тобто ніяких таких, що на, на, на жилах тренувань немає, вперше? Ні, ні, звісно. Та і взагалі хочеться, вже просто привикаєш, тому що. Если режим дня ты проснулся, выпил кофе, там, позавтракал. Вот, и уже час покрутился, покрутился и уже как бы, хочется и залить, потому что уже привык, что тело уже просит какую-то разминку. Слухай, чему самый штанга? Это так случайно получилось, что просто. Абсолютно случайно. Ну, то есть ходил, значит, мой одноклассник, это класс, наверное, я не знаю, пятый, спортзал. И там была, значит, для тех, кто занимается, бесплатная банька. Конечно, это были тренировки не тяжелой атлетики. Это была э, общефизическая подготовка ОФП, ОФП, ОФП да, называемая такое. Мы играли в футбол с тренером, мы там прыгали, бегали. Ну, такое было, общеукрепляющее, но бесплатная банька. Конечно, я до сих пор у меня раз в неделю минимум, а то и два раза в неделю баня. С тех лет я хожу в баню регулярно. Але цього, Но также... я, я, не так, что я увидел там по телевизору тяжелоатлетика и пошел на тяжелую атлетику. И точно так же я поступил в училище, как-то так особо не планируя, не про училище, пригласили. В училище поступил, через год уже сборную пригласили, хотя я и никогда и не планировал сборную. Складно было сказать, что у тебя есть определенный талант для этого вида спорта, так? Тобто... Я могу сказать, что сейчас талант абсолютно нет. Атлетика, это это в первую очередь, я, я считаю, например, это ни в коем случае не в приоритете сила. Сила, она очень легко развивается. А, есть такой момент, значит, во-первых, скоростно силовые качества. То есть человек должен быть взрывной, взрывной силы. А, второе, гибкость. Вот если человек просто он как дуб, он крепкий, он там 100 килограмм уже там без, с утра проснувшись без разминки поднять, это еще ничего не значит. Это гибкость. Вот я запитывал это питание у, гребці, э, у веслувальників. Что для них вода? Э, у борців запитував, що для них, наприклад, килом та суперником. Для тебе зараз штанга, этот снаряд, что для тебя означає? От коли ти бачиш його, про що ты думаешь инстинктивно? В голове, если так это визуализировать, то это гріп чисто. То есть понятие штанги у многих это штанга вот с дисками, да? Я думаю, почему-то, что штангисты практически все воспринимают слово штанга как один гриф. Вот это основное. <связ> да, в это периоды <связь> жизни. То есть, если для меня какая-то была страшная, э страшная Пятнашка желтого цвета вот это это уже это же совсем по-другому все а потом 100 килограмм а потом впервые в жизни там например 120 или 170 когда я порвал когда три красных диска это уже все мужик ну это прям конкретно мужик настолько не неразделимое это понятие вот я и и штанга и гриф вот этот что я не нахожу слов чтобы собрать безусловно это какая-то и любовь к штанге, безусловно это какие-то физические приятные ощущения, когда ты очень тебе тяжело дается, но ты поднимаешь, ты свой рекорд новый устанавливаешь. ты, наверное, какой-то даже подзнательная благодарность что ли. Можно да. сказать, что это часть для тебя? Конечно, безусловно. Я, я же говорю, я начал заниматься и до, до штанги, я себя практически не помню. У меня э, про важку атлетику э, склалось очень много таких э, мифов. А мені спортсмени з різних видів спорту інколи казали, що штангісти, наприклад, на обід можуть з'їсти якусь нереальну кількість, я не знаю, там, цілу курку або півтори. Тобто, грубо кажучи, що ви дуже багато їсте. Це правда? чи а, ні? ні, ні, абсолютно ні. Стопроцентна міф, міф розрушений. Возможно, трохи чаще, наприклад, якщо там три рази в день їсть, ну може там 4-5. Багато хто думає. Що у вас ну є таке? Ну не дуже ви, м'яко кажучи, знову ж таки гнучкі, Дерев'яхи, дубове, і так а, далі. Але в той же час я дивився інтерв'ю уславленого атлета українського Анатолія Писаренка. Так, mm -hmm. то він казав, що насправді він там і на шпагат сідав, і багато вправів на, на розтяжку робив. Де тут правда? Де тридцять сорок назад? Ти про часи Власова. Да, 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 да. Часы, вот например Жаботинский опять же, я не говорю, что он был неповоротлив, не он возможно и был поворотлив и, и, и гибкий, но он выглядел так. Мы про визуальную картину. Да, да, тот же э, Василий э, Алексеев, да. То есть э, он прыгал на высоту, там, порядка метр семьдесят высоты прыгал при весе, там, в свои 150 или сколько он весил, я сейчас не могу точно сказать. То есть Друзья, это, уявить Да, это были э, просто такая картинка внешне. Конечно, там, в газетах, в журналах, по телевидению они все, они вот так вот ходят, да, неповоротливо. Но э, это, опять же, немножко, немного другая тяжелая атлетика, это первое. Второе, эта картинка неправильно подведена. Абсолютно им это не нужно. да? Угу. Станется на шпагат. Но есть другая гибкость. Гибкость таза, да, гибкость седа, гибкость спины, гибкость плечей, да, плечевых суставов. Меня с детства лякала мама. Вы, Сынок, даже не так. Будешь тягать штангу, остановиться с И... Миф чи правда? Почему бестопилисты высокие? Как думаешь, из-за чего? Потому что они, напевно, меньше часу за залезы. Так тебе ответить, 70% людей. Да, но остальные 30% что скажут, что это уже не прыгают постоянно. Угу. Да? Значит, научно доказано, рост вообще э, скелета человека происходит при своего рода сопротивлении. Я не буду научно сейчас говорить, как это, но баскетболисты растут не от того, что прыгают, а от того, что приземляются. Ага. Штангист, получая нагрузку сверху и сопротивляясь ей, дает организму сигнал расти. Хотел с тобой поговорить про допинг. У теннисистов Навіть найвищого рівня. Роджер Федерер, перша ракетка світу, довгий час була в тенісі. Так от він сам розповідав. В нього резиденція в Швейцарії, де він тренується часто. До нього може приїхати людина з допінгової комісії. Абсолютно неочікувано, і взяти допінг. У вас допінг береться лише після змагань. Є система Адамс, це ти указуєш своє місцеположення. это по-любому всегда, ну, это, это не обсуждается. Что это означает? А, там система простая. Ты указываешь, с такого-то по такой, ты будешь здесь, здесь тренируешься, здесь ты живешь. Это электронный лифт, правильно разумеешь? Нет, это, это, аккаунт. Они знают, что я тренируюсь там с 12 там, до 3 я указал, что я буду в Кончезаске, в таком-то зале. На ведь так. А, есть просто сотни допитных офицеров. Они практически в каждом городе. Ну, не И в они кофе. в будь-який час могут тебя проверить. Абсолютно. Причем, угу. если я не на месте, у меня есть 2 часа фантастика. Два часа. Через два часа, если я не являюсь, не два часа там, да, может, там отошел там. Два часа не являешься, все, до свидания. Дуже все. цікаво. Стосовно вот, представників антидопингової агенції, скільки разів, ну, наприклад, за останній рік у тебе брали допинг, ось так несподівано? З февраля месяца 9 раз. Я розумію, що ти професійний спортсмен, який привык до режиму. Але, грубо кажучи, порушити режим, сходити на дискотеку. Я работал в своє в ночному клубі. Це був, мені було 21 год. Был такой сложный, очень сложный период в тяжелой атлетике для меня. Не было финансирования, ну просто не было, ноль. Не было грошей. Да, мне в прямом смысле слова нечего было срать. Да, я понял. Вот. Я работал… Это, друзья, я пропущу. 7, за друзья, за семь роки до серебряной медали на чемпионате мира. Да, да, да. Всего-навсего. Я работал в Скадовске, в своем родном городке в ночном клубе. У меня такая была черная футболочка, security, черные штаны, туфли. Я очень серьезно выглядел. Я работал с 9 вечера до 6 утра. Какая у меня была зарплата вот, со смену? как думаешь? 2000 какие а, 2000. 11-й 11. За один день стільки ты зарублял? Ну, с 9 вечера до, до 6 утра. На ногах нужно было. Скодовск. Скодовск. Лето, куда. Ну, порядочный. 500. 50 гривен смена была. А! 50 гривен смена. Вот. Потом по мне, я как-то уже в конце попросил, а можно мне 60, потому что 60 получал там кто-то еще. У меня было 60 гривен, там, может, недели -две, я две за смену. Зараз, коли ты на важке атлетиці, в Заробляти ну, не 50 гривень за добу. Да, за... Да. І коли ти почав себе впевнено почувати, коли ти відчуваєш себе непогано в Києві, так? я думаю, ти розумієш просто і дуже вдячний цьому виду спорту, так? що все ж таки угу. тому, що в тебе є. Тяжела атлетика свого роду, це всього лиш, де. Закаляется характер, и где закаляется сталь. И э, я хочу сказать просто, что я давно уже для себя понял, что здесь я не заработаю миллионы, да, как я там как можно заработать в бизнесе. Но можно заработать нереальный, просто мощнейший характер и умение добиваться цели в любой сфере. Вот для меня э, выиграть золото чемпионата мира, это ни в коем случае никакая не ни премия, ни какие-то там не публичная какая-то, да, там слава. Ни в коем случае для меня стать чемпионом мира, это сказать себе, что раз ты стал чемпионом мира в этом, ты можешь в любой сфере стать чемпионом мира. А знаешь, что ты еще можешь заработать в спорте? Найголовнейшее. Имя. Когда-то я жил на этой базе. Меня угу. один тренер приютил. Значит, я был еще не в составе сборной. Второй раз уже был не в составе сборной. Меня выгнали, помню, раз за неперспективности. Ага. Вот такая была история одна. Формулирование цикавы. Да, ну как бы не видели перспективы. Ну то такое. Я здесь жил на этой базе полтора года, так скажем. Вот в этом месте, где сейчас будет происходить наш мастер-класс. Насколько я знаю, в отлетать. атлетиці. основнейшая штука – это рывок и поштовх. И толчок, да. Расскажи мне, будь ласка, что мы сейчас будем робити, чому саме сам и ты мне будешь з Попробуем, попробуем срывка начать. Стартовое положение. Ноги, на плеч плеч и, прогибая спину, отводя таз, ведем штангу по ноге, чтобы она была в миллиметре от ноги, скажем так. Угу. Давай начнем с этого. Давай. Штанга вот берется в рывке по вот этим меткам. Вот ориентировочно так, только берется в замок, вот так. В замок. Понял. Вот доводя до паха уже одновременно ноги, спина, руки. Первая фаза э, стартовое положение. Покажу остальную следующую фазу. Задача просто выше колен ставить. Ага. Следующая фаза выше колен. После того, как ты прошел колени, третья фаза. Подрыва. Это одновременно работают ноги, спина, руки. Одночас. Выбух моя будет, так? Да. Такой. Следующая фаза – уход. Выравниваюсь и сразу ухожу. Ага. Вот. Так, ну что, друзья, Чергова спроба. Спина, спина прямая. Чуть-чуть выше таз. В наклоні угу. вот. і Буду с прыжком таким, как будто би. Ну, плюс-мінус. Така була максимальна вага, яка зараз людина здатна піти. 220 угу. 264 строчки. Скажи мені, будь ласка, як на твою думку, яка межа людських можливостей? Абсолютно невозможно сказати, коли це вирвали 200 кг і это казалось, ну все, ну, ну куди уже? Вот. 10 лет прошло, по килограмму, килограмму уже 212 вот, там. Ну, повернемся до более легкой его Так. На плечи ложим. Оп. Плавный подсед. Вы выброс ногами сильный. Так. Давишь, давишь, вверх, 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 О -о -о. давишь. Локти, локти. Во, неплохо, О -о -о. уже лучше. Все, броши, я, ставь, ставь. Я реально по, я просто... <laughs> Чемпионат Світ останній, ну, не можу про нього не поговорити. Ти програв золото чи виграв срібло? Ну, звісно, програв золото 100%. А ти не зміг підняти вагу в останній спробі, так? Да. Скільки там було кілограмів? 221. Я когда уже э, выступил, уже, да, пришел в отель, я уже понял, что э, это другие соревнования. Это... Какие они? В чем феномен? И почему тебе не удалось выступить хорошо? Ты же в чудовой форме был. Давление. Я прям чувствую, как вот это такое ощущение, что чувствуешь, на тебя смотрит весь мир. Ну, знаешь, бывают люди, которые Тришки-тришки, трешки-трешки, но не топ. Вот не боишься таким остаться? Да, таким бы не хотел остаться, конечно. Поэтому э, это передает такой мотивации, как бы, как, как хорошая палка по спине. Как ты ставишься до того, что, например, некоторые люди перетягивают зубами машины тонны? Ну да, да, самолеты а, да, поезда. Ли, ли, таки, да. А выходят, они сильнее за тебя? Потянуть самолет, поезд, автобус и так далее. Мечтологисты многие могут. Ты бы смог? Да, да. Мне, мне, было бы интересно, ну не машину, что-нибудь а большое, действительно опять же, да, с ремнями, там, с каналом то есть это, безусловно, тяжело, я не говорю, что это легко, но это более зрелищно. А понимаете? людина, яка тягне машину а более так, штангу 200 кг, вона... Не поднимет. Вот интересный момент, да, очень э, сильно, но я думаю, что из-за технических моментов, там, 200 килограмм не толкнет человек, да, который потянет, там, хотя бы крас какой-нибудь или камаз у там тягает. Поштук в толчке, то и рывке можно э, хорошо почувствовать, что такое подрыв, делая вот такое движение. Специально, искусственно отводить штангу и легкий такой удар по ногам делать. Uh -huh. После контакта одновременно тянуть чуть-чуть как бы на себя, ну не на себя, скажем так, направлять ее вверх. Uh -huh. вот такой вот звук характерный. И вот если ее заметить по руке, то она летит сама. Как О, с груди очень неплохо. Тим, сколько тут? Это 40 килограмм. Хорошо, спробуем. Главное, мощно ногами. Ничего, ничего. Повесим еще раз, сейчас еще. Вот 3-4 раза это. Да? Ведьваю еще тришка сыл е. Давай пробуем 50. Ну, давай, слова. Сейчас главное уже мощно работать ногами. Держишь спину ровно. Друзі, реально прикольно. Я тобі дуже дякую за майстер-клас. Я, я сподіваюся, що ти побачив, що є бажання в мене. Можливо, не багато таланту, але працювати можна. Талант це таке. Да. Дивись, зараз, наскільки я розумію, буде твоє тренування, а потім ще трішки поспілкуємося. Ти не проти? Так, да, да, чуть-чуть разом Це віддаю а, штангу в руки майстра. Так, це скільки в тебе? 25, так? А це вже відчувається, що це вже інший рівень трішки. 90 кілограмів тут зараз, так? Рубрика без якої нікуди гроші, гроші, гроші за чемпіонат світу. Скільки отримав за срібло? Великі суми? пока, пока мені пожали руку, сказали, що красавчик Наскільки скільки я знаю, має бути з міністерства премія в розмірі там тисяч гривень. В інших країнах які там суми? Просто цікаво. Всіх стран не знаю, в деяких странах це просто контракти же Грузії, там це 120 тисяч доларів, за перше місце 150 тисяч доларів. Там повеселее з этим. знаєш, коли починаються такі фінансові аспекти моменти на думку багатьох спортсменів несправедливості, так багато в кого існує варіант там, зміни громадянства, наприклад. Ровно год тому були предполагання у мене з Венгрії, з теж Грузії, Штати. предлагали. У всех есть, конечно, какие-то условия свои, да, как бы подводные, так сказать, камни. Я единственное, что кому благодарен, да, так это спортивным клубу «Эпицентр», его основателям и федерации джерлотетики, которые создали для меня максимальные условия и какая-то финансовая поддержка была, и вообще все условия, которые мне нужны были, да, это только благодаря спортивному клубу «Эпицентр». Галина Федоровна. Взагалі, от цей аспект, я я зрозумів. Взагалі кар'єра спортсмена, ну вона в будь-якому разі недовговічна. Задумувався, можливо, про бізнес. Про якийсь. В плані бізнесу, якщо так розглядати, якщо можна назвати бізнесом, тому що все-таки я розробляю приложення вже около полугода. Какой это додаток? Мобильный додаток? Да, Чи это мобильное ты... приложение, можно будет его скачать очень скоро уже в App Store, в Google Play, да, в этих маркетах. Значит, уникальная система там, построения тренировочного процесса. Это самое важкое атлетикой, я правильно да. Мы в ближайшее время сделаем там и питание и, скажем так, своего рода ОФП, да, дополнительные упражнения, улучшающие как и координацию, так и гибкость. То есть мы будем все время его развивать. Взагалі тут это це, це твоє, відчуваєш кайф від Первый бизнес был мой в 9 лет. В 9 лет я продавал кукурузу на пляже. У меня был такой орленок велосипед, я ездил за город поздно вечером, когда можно было эти качаны бесплатно. Скажем так. С поля одолжить когда-нибудь я эти верну. Вот. И да, мама мне варила, помню их там с утра, и я ходил на пляж, продавал курузу. Второй бизнес мой был – это семечки. Потом я уже в 11 лет, я помню, на рынке продавал чеснок. Уже место было. Видно, синя до чесноку. Карьерные листья. <реклама> Поэтому бизнес, да, бизнес у меня с детства. За каждым успешным, таким, как ты, спортсменом, олимпийцем, просто людиною, безумовно, стоит успешная, сильная, красивая женщина. Кохану звати Аліса. Розкажи, будь ласка, вашу романтичну історію. Познайомилися ми з Алісою в 2015 році в Х'юстоні, в Штатах. В вот. Вона працювала в Федерації тяжкої атлетики. Але познайомилася. Вона працювала у Федерації важкої атлетики України. Вона да, організовувала цю да, поїздку. Але познайомились в Штатах. В сім'ї, коротше кажучи, хто у вас головний сім'ї? Я, звісно. Уяви, неприємний момент. Знаєш, що завтра останній день твого життя. Як ти його проведеш? Про цікав. це цікаво. Думаю сім'єю. А цей останній день штангу, яка є частиною тебе з'ясували, підняв би? Да, цікавий вопрос. Я б, мабуть, на полчеська зайшов в зал. Дім, що я хочу сказати тобі? Давай так. Після Токіо 2020 року, після Олімпіади. Мы первые с тобой застучаем. Договорились. Доволись.